Так, и высота интересная еще. О, прыжок! Вес взят. Высота взята. Тут интересно также. Лидер. А мы уже богато спал. Чуть. Коля, спокойно начинать. очень даже ядро, бег. Видите, как у нас интересно все. И сколько это высота сейчас? 155. 155. И попытка номер какая уже? Попытка да, первая. Вот. А, прыгают, прыгают и все хорошо. 155 прошу. уже. 155. 155. Вставай, вставай. Сразу вставай. Сел спущенный мячик. Спущенный мячик не отскакивай. Коля, спокойно начинай. В конце можешь набежать. Только не в планочку, а на меня бежишь на меня. Бежишь. Когда ты пытаешься с планцей, то ты ее сбиваешь. Хорошо? 155. Прыгал, метр пятьдесят пять, сто пятьдесят пять, у меня проба. рост, у меня рост метр семьдесят три, вот тоже бы мечта, но вряд ли, так и там старт на ветераны 800 метров, мы тоже посмотрим здесь. встать, покажи свой рост. Жаль, девочки уже отпрыгали, девочек бы тоже хотелось посмотреть, ветераны. Вот я тоже думал, длинные 800 метров, или всего 4 участника, три участника и одна участница очаровательная. Тоже здесь на повороте интересно посмотреть. Третья спроба Пригожин. Можно финальные попытки. А вот здесь. Он понял, что я не подготовил камеру. На 200 дальше надо встать. 200 если... пыль дальше, говорит. А здесь 160 сантиметров. 160. 160. 160. Высота растет. Метр шестьдесят. И ветеранов приветствуют. Зрители, трибуны. Родные, родственники, близкие. Вот, пожалуйста. Да, тут сложно было мне потягаться тоже. Видируем. Дама. И еще один участник. Есть. Паша, И еще один участник. Бежать, бежать, дышать, все хорошо, молодцы. Лично. Еще чуть-чуть. 300 метров. Тут отсюда уже посмотрим финиш. Он, онлайн там идет. Дейнека наступный. И финиш. Сейчас мы смотрим прыжок Дейнека. И финиш. Параллельно финиш. Ты смотри, девушка неужели перегнала? Да. Вот дама, Девушка перегнала первого. Ох ты. Ты тронул, смотри, спиной планку, но перепрыгнул. Да, дама, девушка выиграла. Интересно познакомиться с Круто. Уникальные кадры. Электроэтичный турнир памяти, памяти Владимира Бородовского. И Олежка участвовал 100 метров, пробежал 15,1. Слабо, конечно, но нога стрельнула, мышца mm -hmm. <существует> остановилась, и ну, нога все-таки по инерции я ценой усилий уже личных. Так, и финиш четвертого участника. Молодец, то а да, надо было бежать 800. Mm -hmm. ну, тренироваться надо, mm -hmm. сложно. Смотрим еще прыжки сейчас.

В субботу десятку бих. Где? Когда? В Киеве. А, в Киеве, десятку. Потому никакой. Какой а, Но все равно вы подготовлены, тем не менее, все равно. Мышцы готовы, это тоже важно. Не то, что я три дня позанимался и все полопало. Ух ты, хороший. Удачная попытка. Вдала. Спроба. О, Итлановка! Сюда работай! Вольчук Дорофеев. Итлановчки! Рука работает, плечи-то распыляют. Опять голова наматывает. Не надо приземляться, надо подпрыгнуть вверх. А ты не успел толкнуться, уже теряешь. Это же прыжки в воду, они... А не И планочки. пузырёк. Итлановчки! О, Коля.

Метр Метр семьдесят. Первая спроба. Але. У нас следующая. Хорошо, с запасом даже где-то легким. У нас Можно. Дай

165 закинчим спортсмен до этого сейчас следующий участник ну, в штанах я не знаю сейчас жара это, это. шорты нет футболка еще тоже тяжелая причем 165 закинчим дорофеев прыгает Семьдесят 175 наступная высота Колыма Василенко Три участника, так я понимаю, соглашаются. Проследим, честно говоря, уже жарко, хочется уже дальше двигаться. Ну, посмотрим. Досмотрим обовязково. Тоже в штанах. Ух ты! Запас есть. Прыжок хороший, шатается. Прям где-то коснулся. спробовал Спробов дала и следующий участник любит он э, не с первого раза. Только затягивает этим смаганием. Прыжок. Спроба вдала. Друга спроба. первый первая спроба метр восемьдесят. Давайте, хлопцы, уже хочется дальше бежать, но... Разгоняй плечика. Уже и думал закруглить, но ну ладно, еще чуть-чуть, потому что затягивается процесс. И жарко хочется пробежаться тоже. Два участника осталось. Метр восемьдесят и вперед. Три попытки дается. Ух ты, хорош. Запасом так нормально так поинтереснее где-то. Лидеры измагать. Вторая не вдала. Третья заключительная попытка участника не вдала. И остается уже ну, чемпион. Так, и еще у него 175. 180 не покорилась. Так, чемпион есть. Посмотрим сейчас уже. Еще один прыжок, наверное, и хватит. 185 наступна высота. А фамилия как сейчас вот чемпиона участников? Ляск... Это надо подойти к... Лясковец. Лясковец. А не хочу тут перед носом. Лясковец, а имя? Лясковец, а имя? Олексий. Олексий. Олексий, Ясковец. Слишком известное имя. Метр восемьдесят пять. Чемпион и... А какой его личный самый? 2 метра. Два метра личный? Так, метр восемьдесят пять. Есть потенциал. Вот чемпионка, кстати, на восемьсот метров. И среди мужчин, и среди девушек. Молодец. Ну, так же я хочу тоже чуть-чуть размяться. Сейчас я еще... Уже тогда давайте досмотрим. Алексей, можно... Кажу, что смотри. Следующая будет девяносто, я так понимаю. Сейчас также посмотреть здесь. Да, А, есть пауза, еще сейчас посмотрим. Метр девяносто высота. И уже лидер чемпион Алексей. Ясковец друга спроба метр девяносто уже не выдерживаю и нагородживание уже готовите. Сейчас уже так издалека посмотрим уже. И... Два метра личный. Не вдала спроба. и наши чемпионы. Поздравляю вас. Красивый бег, техника, но все красиво. Чемпионки. Очаровательные. Так, и третья еще спроба смотрим. И тоже хочется дальше. Что-то делать дальше. Третья попытка, если берет, то следующей высоты еще три попытки. Так что тут так чуть-чуть процесс затягивается в для прыжков в высоту. Хотелось уже. Задерживаются же и нагороджения, и мероприятия сейчас уже. Чуть-чуть коснулся прямо буквально икрами. Благодарим Алексея, чемпион, и мы двигаемся на нагороджение.